Всем привет! В ремонте у меня Opel Meriva меняем ремень ГРМ. Откручиваем колесо, поднимаем машину, снимаем правое колесо. Комплект ГРМ. Вот ремень Дайка и ролики. Так, со штативов совсем не... Верхний ролик еще походит, а нижний в ближайшее время желательно поменять. Так, теперь снимаем шкивы. старый ремешок не был потресканный в нормальном состоянии то есть свои 60 70 тысяч он отходил также и ролики в довольно хорошем состоянии все теперь перенесем вот эти меточки которые я поставил на старом ремне для перестраховки и ставим обратно ремень поставил поставил ролики все мои метки совпали сейчас зажму натяжной и обводной ролик с усилием 40-45 на и после этого сделаю 3-4 оборота и посмотрю чтобы метки были на, тем же, на том же самом месте зажимать само собой динаметрическим ключом вот так так ну все ставим кожух собираем все обратно когда собираете обратно все, не забывайте сначала поставить вот эту алюминиевую пластинку, а потом уже верхнюю крышку зажимать. Ну вот, машину собрал, осталось только фильтр поставить. Так, вроде бы работа не такая сложная, но не спешите, делайте все аккуратно. Вот поставил недостающие там болты, где были отломаны крепления, поставил на хомутики. Все, на этом работа заканчивается. Всем удачи в собственном ремонте. Все, пока.